Посмотрите, какая прекрасная природа. Посмотрите на эти листья, на эти деревья и на эту милую собачку. Смотрите, как листья деревьев развиваются от ветра. Мы нашли еще одно фото человека, который подвергся нападению аномалий. Именно это служит большинство населения нашего города. Мы пока что только изучаем эту странность. Но когда все будет готово, мы вам сообщим.